Здравствуйте, подписчики и телезрители моего канала. Идем на вечернюю рыбалочку. Будет называться Казахстан, река Тобол, город Рудный. В чертах города Рудного. Места такие красивые. Идем, пожгли местами. Люди так относятся к природе. Иду. Что будет дальше? Покажу. Будем пробовать сегодня на червя, на ракушку и на кукурузу. Будет лещ. Ребята, обязательно покажу. Ну вот, ребята, друзья, я на месте. Ветерок дует. Вечер такой у нас сегодня ветреный. Вот, пришел, уже донку одну раскинул. Сейчас весь соберу мусор, пособираю, который здесь есть, пожгу. Костерчик здесь разожгу, вот в этом месте. Весь мусор попытаю, не весь, а который вот валяется, весь целлофан, все это сожгу. Чтоб берег не был грязный. Вот, ребята, красота, вечер. Правда, ветерочек, ничего страшного. Ветерок это, может быть, и надо, хорошо. Сейчас буду пробовать, ребята, на кукурузу, червь, пучок и кукурузину одну. Червь, пучок и кукурузину и закину. Поставлю колокольчик и буду ждать. А вторую хочу зарядить уже на ракушечку. Покажу это, как я буду делать. Вот все. Насаживать ракушечку я буду ножиком разбивать, язычок резать пополам и на 2 крючка насаживать. Буду пробовать. Давайте, ребята, а что получится, все покажу. Ну вот, ребята, смотрите. Получилась вот такая вот у меня наживка. Червячок и кукурузина. Пучок червячка и кукурузина. Будем пробовать. Кидать буду вон туда. Комарики у нас начали кусаться. Пришлось одеть капюшончик. Вот такие дела. Сейчас будем кидать. Вот туда будем кидать. Ну вот, ребята, закинул я доночку. Червь с кукурузкой. Вот у нас такой будет сигнализатор. Колокольчик. Когда клевать начнет. Потом я этот светлячок включу. Он будет красненьким светиться. Покажу, как это будет все выглядеть ночью. Вот так вот. А вторую сейчас я поставлю на другой, на боковой сигнализатор. Ребята, немножко по-другому сделаю. И на ракушку уже закидывать буду. И сейчас насажу, покажу вам все, как оно будет. Ну вот, ребята, буду сейчас закидывать на ракушечник. Вот он так выглядит. Это, получается, ракушку уже раздавил. И вот оно, мяско. Вот такое вот мяско. Будем кидать и ждать, чем черт не шутит. Будем ждать. Одна донка уже заряжена. И сейчас вторую зарядим чисто на крупничок. Будем ждать только крупняк. Ну все, ребята. Вот стоит мой колокольчик. Вот сигнализатор. Ждем первую поклевочку, поддерочку. Что получится, снимем, покажем. Но пока еще не было никаких движений.
Сижу на стульчике, жду. Уже темнеет. Ну, будем ждать часиков до 3. Ну вот, ребята, смотрите. Здесь у меня светлячок стоит на сигнализаторе. На колокольчике вот такой электрический. Это колокольчик. Красненький такой сигнализатор. Будем ждать. Ну вот, ребята, пособирал мусор. Рожок, костерчик. Комарье. Ветерок так и не стих. Ветерок есть. Поклевок пока не было. Будем ждать. Крупную рыбу сразу никто никогда не ловил. Надо ждать. Подождем. Вот, ребята, первый улов. Вот такой густерольничек. Ну, мы его сейчас отпустим восвояси. Пускай плывет и живет. Растет и радует. Первая наша рыбка. Вот, густереночек. Небольшой. Ну, мы ждем покрупнее леща. Вот, ребята, вторая поклевочка. И вытащил вот такого пальцового окунька. Ну, небольшой. С пальчик. Окунек. Вот такая пока рыба. Ночной рыбалки. Окунь. Небольшой окунек. Вторая рыбина. Вот. 3 часа ночи. Смотрите. Чебачок. Вот такой вот чебачок. На майонезной крышке поместился. Третья рыбинка за ночь. Отпустим его. Правда, вам не покажу, как я его отпущу, потому что очень темно там. Не будем его мучить. Вот, ребята, очередной микролещ. Смотрите. Он собрался маленько. Вот он. Микроподлещик. Где же отец ионный? Или мать? Сейчас его отпущу. Вот такой вот. Ложится на майонезную баночку. Микролещ. Это грязь упал. Сейчас я его отпущу. Вот такие вот пока микрорыбины клюют. Всем доброе утро. Сидим, ждем леща. Ну как, сегодня леща не было. Были только микро лещи. Такая вот красота. На ракушечник. Вон у меня лежат ракушечки. На ракушечник у меня сегодня вообще поклевки не было ни одной. Ни подтяжки, ни оттяжки, ничего. Светлячок поставил ракушечник, червя снял, тоже перестал клевать. На червя еще нет, что-то проклевывало. Такая красота. Всю ночь не спал, сидел, ждал леща. Ну, не дал табол мне леща. Комарьяк. Ужасно. Вот такая красота. Это получается табол в районе города. Вот город Рудный светится. Думал, карпик, лещик. Весь мусор собрал в пакеты. Там мешочки из-под этих сохнут. И вот сжег. Весь мусор сжег.
Как-то так. Будем ждать еще. Чуть подождем. Часик. И достаточно будет. Ну вот, друзья, утром снял ракушку, поставил червя. И вот видите, сразу микроподдельщик. Лещей нету. Вот такой вот микро. Не дорос еще. Цепим его. Ушел. Куда он такой? Пусть растет. Красота. А леща нет. Сейчас будут идти поклевочки. Будем наблюдать. За поклевочками наблюдать будем. Потому что только выключил камеру, сразу была поклевка. Сильнейший удар. Я уже собирался домой. Потянем. Вот так вот. Опа, опа, видели поклевку? Идет поклевочка. Специально не дергаю, чтобы видно было, как сигнализатор работает.
поклевка была. Сейчас очередная поклевка, буду подсекать. По поклевочке видно, что это что-то маленькое берет. Денек сложить попал больным. Там семечки. Непонятно. Это рыба как на его. Сейчас, ребята, я перезаброшу, по ходу объели. Вот, ребята, клевало. Вот такой чебачочек. Красивый. Вот такая поплатичка. Она одна. Ну все, ребята, буду я сматываться, хватит. Ну все, ребята, буду сматываться, уже одну донку собрал. Все, сейчас смотаю. Это все мои вещи. За собой оставил чистоту, подсобирал весь мусор, пожигал сегодня. Мусора было много. Свитерок одел. Ну, до дома уже дойду, там разденусь. Такие вот дела. Так, рыбалкой в целом-то и доволен. Отдохнул, посидел, хотел, посидел. Ну, итог рыбалки, ну, не удалось мне сегодня взять леща. Повезет в следующий раз. В этот раз не повезло, повезет в следующий раз. Вот еще смотрите, какой ведь фактор. Сегодня я кинул ракушки, они у меня неделю жили. И вот живые ракушки, вот они встали и повернулись в глубину и пошли вон одна в дорогу, какую прорыла и прошла туда. Пробовал вот на ракушатник сегодня. Думал, лещ возьмет. Ну, простояла всю ночь, даже никто не дернул. Вот эти, значит, мертвые. Вот она двигается. Прям видно, как она стоит, потом бжук, продвинулась. Стоит, бжук, продвинулась. Вот как-то так, ребята. Ладно. Будем на этом заканчивать нашу рыбалку. Сматываться. И выдвигаться будем. Нам 10 минут ходьбы. И мы дома. Отдыхать будем. Давайте, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Пишите комментарии.
Ну, вот такая вот у нас рыбалка. Река Тобол, Костанайская область, город Рудный. Сейчас вам покажу город.